Время 4:57. Вышка, я Элерон 2. Вошел в зону ведения разведки. Высота 150. Попробуй. Вышел из зоны. Давай начнем вот сначала. Вот эти дороги все просмотрим. Найден объект. БТР. Замаскирован. Ортофотоплан. Мы должны быть... Блин, она... Кусты вот эти. Ты смотри, что мы под кустами. Принял. Борт наблюдаете? Пока нет. Давай, давай, до конца работай. Давай, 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 давай. Дальше, дальше, дальше. Давай, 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 давай. Да, хорош. Как в отрезке делал.